программ является работа с женой. Созависимость это любовь, притом такая, которая иногда прет до удушья. И жена, которая придумала себе и формирует различные роли, роли спасителя, жертвы, она своими поступками только разжигает эту зависимость. И умение вести себя в этой болезни определяет дальнейшее выживание самого человека, у которого эта зависимость сформировалась. И жену избавить от зависимости, или мужа, что бывает тоже нередко, намного сложнее, чем самого зависимого. Я об этом говорю, потому что за 40 лет своей работы мне приходилось работать с кем угодно, с выдающимися актерками, с мужьями, которые приводили своих актерок ко мне, с беременными на шестом месте беременности и с их мужьями, которые ей сбивали беременную, которую носят. Я могу вам рассказать бесконечное количество историй, но созависимость является самой сложной проблемой. Поэтому вот сейчас мы в эфире, да, у нас есть сайт, наркологин, Киев нет. Я его написал специально для людей, для людей, у которых есть эта проблема он не рекламный там я написал наркологическую энциклопедию впервые перевел всю терминологию на украинский язык все что есть в наркологии написано на украинском языке это сделано впервые я сидел на скеле лежал на скелетном вытяжении мне ничего было делать я разбился в машине и полгода я это все переводил сам и мне помогали две виниц два виницких лингвиста очень талантливые молодые э, женщины мариночка акимова которая э, ну, с полгода каждое слово переводила, искала в, в скорстских словарях. И это все можно прочитать. Но на этом сайте есть две книги, которые любой созависимый должен взять и прочитать. Зайцев, последняя в перечне литературы, и вторая сверху, это американец, по-моему, Хейг его фамилия. Эти две книги я отсканировал и специально поместил на сайте для тех людей, у которых есть созависимость. Знову є два запитання, Олександр Миколайовичу. вечір, ми вас чуємо. Добрий вечір. Дайте, будь ласка, пораду, як правильно сприймати рекламу по всіх каналах, таку закличну, зазивну, рекламу пива, рекламу горілки. Вона настільки оптимістична, що навіть як не хочеш, то після неї починаєш хотіти випити. Це правда. Яскраві відеоролики стимулюють українців. Я хочу вам сказати, я не п'ю 33 роки. Їду в машинки, слухаю пісню про пиво. Чоловік, який працює. Когда я услышал эту песню, мне захотелось остановиться и выпить пиво. Настолько мастерски это все исполнено, и в такой захлеб, что за зоб берет. Что делать? Выключать. У меня ребенок растет трезвенник. Так эта реклама привела к тому, что он вышел от телеэкрана и говорит, «Татусь, треба негайно купить пиво». Чего? А там по телевизору показывают дядю Сашу, генерала, который построил строй своих солдат и говорит, что если вы не будете пить пиво, вы будете все лейтенантами. А у него мечта, у нас друг семьи, который не имеет внуков, и все время моему сынульке носит свои там всякие побрякушки армейские, и он от него просто боготворит, он не пьет. У меня ребенок котору я в абсолютной трезвости, и эта реклама ломает детей. И ломает ужасно. И, к сожалению, самое ужасное, что мы видим, рюмка водки на столе, орёт трёхлетняя девочка. Так. З таким опоением. 40% дітей в Україні вживають алкоголь. Постійно. не догляд батьків чи все-таки це якісь такі цікавість, яка розбурхується соціумом, спробувати аби бути небілою вороною в компанії друзів. Ми реч ведем очень специфическом яде, яде, который вызывает удовольствие. Александр Николаевич, потрапляющий один раз в организм, алкоголь программует организм на это удовольствие, да. на эту да. эйфорию, да. и потом он его потребует? Да. Вот. Более того, то удовольствие, которое испытывает человек, оно равнозначно тому, что испытывает человек, когда он получает пищевое и сексуальное удовлетворение. Два главенствующих инстинкта. На первом, что у нас? Харчевое задовольствие, а потом сексуальное, сексуальное и да. потом алкогольное. Нет, алкоголь это продукт, который вызывает выделение его величества дофамина. Люди это Ну да. Так. И в итоге мы получаем удовольствие от алкоголя, который воспринимается нашим мозгом как явление святое. В итоге мы сталкиваемся с таким парадоксом, что все к алкоголю становятся глухие. То есть вы не найдете фильма художественного о вреде алкоголя. О проститутках, о гомосексуалистах, о танках, о кораблях, о любви, о смерти, о войне. Тысяча кино о вреде алкоголя фильмов художественных нету. И даже тот единственный фильм, который был снят «Друг», говорит только об одном, что это сволочь Шакуров, свою собачку, которая его из запоя вывела, на живодерную дал, гад он алкаш вонючий. Вот и все. Стигматизация зависима. О вреде алкоголя нет. Нету песни о вреде алкоголя. Море, солнце, водочка. Плывет по морю лодочка. Поет красивая девчонка по имени Настя, да? И как поётся. Вы не идёте поговорок ока вреде алкоголя. Вы не понимаете, что алкоголь настолько меняет сознание, что имя существительное пьяница по-украински никто не признаёт, другого слова нету пьяница. Это меняется сознание людей. Алкоголики никогда не не признают себя алкоголиками, навіть родичі кажуть іноді, що він п'є, але ж він не алкоголік, коли треба бути на сполох. Перші дзвіночки, біди. Ну, самый простой пример. Если хочется просто сесть, расслабиться и выпить, значит, вы зависимы. Это психическая зависимость. Всемирная организация здравоохранения определяет алкоголизм как состояние психической и отчасти также, от части также физической зависимости, в результате которой неупотребление алкоголя вызывает дискомфорт. Очень популярно и просто. Поэтому любой человек, который який алкоголь, становится від нього зависимым. Психоемоційний дискомфорт виникає да. в людини, так? Немає цієї форії, легкості, сприйняття да, світу да. полегшено. і все так прекрасно, все так добре, всі да. проблеми десь зникають. Да. Наші спиту що чоловіків в Україні припадає е, одна жінка, жіночий алкоголізм. В чому тут криється трагедія? Ну, ви вважаєте общую картину загально так? Да. Серед молодіж, пропорція один к одному. Пропорция среди молодого населения просто катастрофическая. Развитие пивного алкоголизма приводит к парадоксальным явлениям. Вот. Но надо учитывать одну вещь. Не существует такого понятия, как женский алкоголизм. Есть такое понятие, я так считаю, хотя со мной многие спорят, что у женщин, если произошли органические изменения, маскулизация, она перестает быть женщиной и становится мужчиной. Это бывает не у всех, но это состояние приводит к тому, что она становится, ну, как бы другим человеком. Но она прекрасно выходит из этого состояния, прекрасно лечится, красивые, некрасивые, молодые и не очень молодые. Нам приводили девочку 16 лет, вот, даже 15 с половиной, у которой запои уже были 3 года. Лубокі запої і нам привели маму, діти не, бабушку діти, которой було 80 без трьох місяців. Зависимость була одна і та ж Они і та друга не п'ють. і нормально живуть. Єдине, що ми треба нужна постійна підтримуючи терапія. Оксандрковичу, що таке період запою, це кілька декілька днів, чи це людина, яка себе не контролює тижнями. Ну, это может быть по-разному. На, по на, первом этапе у человека формируется такое состояние. Ну, я утром мне поганенько встал, но в обед выпил, вечером пришел, и все вроде а хорошо. А украинская приказка, ликуйся тем, чем Да, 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 и не только украинская, а шведская тоже. Теж? Да, все однако. Вот тут уже национальность не имеет значения. Это такие я, он не выбирает национальность. Народ пьет, мы ему проблемы, арабы не пьют, но no проблем. Ну, no проблем. Я же там бывает часто, я хочу вам сказать, нема проблем. Но понимаете, что получается? Постепенно эта зависимость переходит в неукротимое состояние, когда человек уже ничего делать не может, становится патологически больным, все забывает, теряются все инстинкты, рефлексы, отмирает мозг. Надо учитывать, что человек, который пьет алкоголь, у него идет разрушение мозга. И он не может воспринимать информацию отрицательную об алкоголе. Точно так же ведут себя люди, у которых инсульт. Одним словом, стараются какие-то грани, так? Вся дозволенность выникает, и взагалі... Мозг умирает, мозок... голодает, и он перестает быть человеком. Здесь очень важно в этот момент человека поднять и привести и помогать ему. Надо учесть, что любой и чуть-чуть пьющий, и безнадежно пьющий нуждается в помощи. У меня был случай, когда сын привел папу, у которого уже были трупные пятна. Он не вставал три недели с постели, только пил алкоголь. Еду вас снова запитать, да. Александр Николаевич. Добрый вечер, ставьте, пожалуйста, свет. Добрый вечер. Алло.